Вот кошечка, которая не умеет переходить дорогу. Дорогу она переходить не умеет, но зато на коврике на белом лежит очень качественно. Прям вот очень качественно. Лежит, занимается своими, можно так сказать, бытовыми делами. Роночка, люблю тебя. Да, ты моя малышка. Любимка моя, да. Ты моя Лю. Ты мой круассан со сгущенкой, да? Ну вот, любите своих хвостиков. Люби и будь счастлив, человек.